Кто-то спросит, а зачем нужна эта мембрана для плитки и зачем вообще нужна эта синяя подложка? Ведь раньше эту мембрану никто не использовал и было все нормально. Ну скажу вам так, на самом деле ничего нормального не было, и на керамограните появлялись трещины. И часто такое бывало, что плитка просто отслаивалась, из-за чего вообще трескается плитка и отходит от основания. Даже если вы используете правильные материалы, из-за перепадов температуры и движения стяжки. Ведь сама мембрана разделяет стяжку от плитки и служит как демпфер, и ваша плитка никогда не треснет и не отслоится. Ведь так она и называется разделительная мембрана. Но кто-то скажет, как вообще плитка может держаться на каком-то пластике? На самом деле у мембраны есть углубление вниз и в стороны, и ваша плитка прекрасно держится.